Ну, я же об Зеленского. этом и говорю. Ему не публично сказали: Вася, ты террорист, ты обнюхался, что с тобой? Это самое, это, ну, это подсолнечное масло, это, ну, понимаем, да, это даже близко не имеет отношения, там, ну, к каким-то военным целям. Это Это моды Турции, да, территориальные Турции. страны НАТО. Вы атакуете торговые суда с продуктами питания в территориальных водах Турции. Завтра Турция, страна-член НАТО, которая вы типа идете как осел за морковкой к пропасти, выйдет и скажет: ребята,